Всем привет! Сейчас на улице дождь. Я бы сказал, что не дождь, а настоящий ливень. Гром, гроза, все как надо. И поэтому, я думаю, завтра у нас получится снять отличное видео про разведение костра. Поговорим о различных породах деревьев, о том, как добыть розжиг, как собрать древесину и как разжечь огонь, если идет дождь вот такой. Всем привет! Как обещал, заснять видео о разведении костра в лесу после дождя. Хотел во время дождя сейчас нету, надвигается, и пока он до нас дойдет, уже свечереет. Поэтому сейчас немножко хочу рассказать о деревьях. Береза, наверное, главный источник дров в сельской местности. Она дает много тепла, горит долго, равномерно. Березовая береста служит прекрасным материалом для разжигания огня. Но особенность заготовки березовых дров заключается в том, чтобы расколоть тюльку, распиленную часть ствола размером примерно 80 см на поленья. Тогда в этом случае нарушается целостность коры дерева, что позволяет поленьям быстрее высыхать. А березовая кора обладает свойством не пропускать воду. Именно по этой причине срубленное, но не распиленное и не расколотое на части дерева, находясь в коре, очень быстро сгнивает. Влага, которая находится внутри свежесрубленного дерева, не имеет возможности быстро испариться, и как следствие такое дерево не сохнет, а гниет, превращаясь в труху. Также береза горит медленно, дает много углей. Горение происходит преимущественно в углях, можно назвать тлением. Хорошо для приготовления пищи, шашлыка, он не обугливается и прожаривается равномерно по всей толщине. Обогрев, искры не летят в разные стороны, можно близко сидеть у костра, то есть реже всего стреляет. Самое лучшее, что найти березовый валежник, который уже начал гнить, и даже он успевает просохнуть в костре. И по факту это дерево нам не совсем подходит сейчас для розжига, только лишь ее кора. Сосна. Легко загорается, быстро сгорает. Костер из сосновых дров иногда может искрить. Кроме того, сосновую смолу можно использовать для разведения огня в сырую погоду. И это основное дерево, с помощью которого я развожу костры в дождливую, ветреную, влажную погоду. Сосна произрастает по всей Сибири в больших количествах, является одним из основных строительных материалов, также является основной растопкой в сельской местности. По поводу готовки мяса на углях сосны я бы не советовал. Горят они очень быстро, весь жар улетает в трубу. Готовить шашлык почти невозможно, он просто сгорит. Обогреваться не совсем удобно, только на больших дровах и на кострах по типу нодья. Это, наверное, самое встречающееся дерево, которое обычно используют для розжига в кострах туристы. У нее для розжига самое лучшее, что есть, это смола, особенно свежая. Если говорить об осине, то это не самые лучшие дрова. Хоть они как бы горят, но в плане, допустим, розжига они сложно разгораются. Также они в основном много содержат в себе влаги. И в костре очень сильно стреляют. Я думаю, что, наверное, сильнее из всех деревьев. Для розжига это дерево нам не подойдет. Подойдут только ее ветки. Для розжига нам потребуется несколько вещей. Если идет дождь, то еще лучше в дождливую погоду сделать изначально навес. Сейчас нам навес не требуется. Поэтому мы сначала ищем растопку, потом дрова побольше и сверху то, что будет сушиться на деревьях. Если густые деревья, то снизу где-то 1,5 метра, 1,20 м от земли можно нарвать сухих веточек, по типу вот этих. Нарываем их побольше. Это будут веточки, которые мы отложим в сторону, и из них же также сделаем небольшой настил. Настил потребуется, чтобы дрова не лежали на сырой земле и тут же не потухли при разжигании костра. Эти ветки тоже смоленистые и хорошо горят, поэтому сейчас сделаем небольшой настил из веточек. Сюда мы будем складывать кору со смолой от сосны, и также срежем кору у березы. Немного она подсохнет, она будет тоже являться некоторым настилом.
и поверх нее потом будем накладывать побольше веточки. И сверху еще поставим шалашом ветки, бревнышки, которые будут просыхать. Также вообще для растопки очень хорошо, если вы найдете мусор. Мусора в наших лесах довольно-таки полно. Особенно до рек, озер, моря, да, приносят различные бутылки, пластик и так далее, которые как никогда подходят вообще для разжигания в лесу. Просто протерли крышечку, взяли ее, подплавили и пошел огонь. Положили, и она очень долго будет плавиться и гореть. Оставайте нужную температуру для розжига мелких веток. Вот сейчас мы нашли сушняк, мы сейчас его перерубим, сделаем из него, значит, те дрова, которые пойдут сверху. Видим, вот здесь оно сыровато, а повыше будет уже лучше. Сейчас мы его чуть-чуть половим. Ну вот у этих веток в основании вот здесь смола. Ее даже по чуть-чуть, если собирать, хватит для растопки. Вот иди сними вот здесь. Видно, вот смола. Вот эту смолу мы будем отколупывать. Она будет являться основным элементом для розжига. Настоящая это Сера. сера, да. Ну, если будет сильный дождь, конечно, влажность будет выше и придется потратить, может быть, час-два на разведение костра. Но без этого никак. Без костра в холодную, ветреную, влажную погоду как-то надо выживать. Березка у нас влажная, но вот это стоячий сухостой. С нее мы видим, да, вот если мы делаем зарубок, то она сырая. Просто сырая. Поэтому для растопки она не подойдет. Но она как бы подойдет как дополнительные дрова, которые будут сверху, основные для просушки. В общем, если говорить о кострах, то, допустим, костер по типу шалаш. Ну, это такой, так сказать, костер из детства. Он скорее относится к кострам пламенным, ну, или, так сказать, их делают для освещения или для того, чтобы дать больше жару, то есть быстро там вскипятить воду или еще что-то, если сделать навес над костром. Ну а также сейчас этот костер нам подойдет, потому что им будет проще как бы просушить дрова и создать нам нужную температуру для просушки более крупных дров. Когда будет уже хорошая температура, там уже будут большие дрова, а там уже лучше сделать костер таежный или ноди. Ну, то есть заготовить бревна, потом их сложить, туда как бы подпихнуть это угли, засунуть более мелкие ветки, вот, и уже обогреваться. Посмотреть сейчас, да, вот молодая сосна, которая, ну, вот недавно скончалась, то мы видим, что после дождя она внутри сухая. То есть вот даже небольшой слой коры и вот по высоте буквально всего 60 сантиметров от земли, и она внутри сухая. Из нее мы будем делать растопку по типу елочки. Если будет сильный ливень, то молодые все промокнут насквозь. Получается, дождь идет сверху вниз, верхушки остаются сухие, вода вся стекает вниз, и получается, вот если посмотреть на все деревья, вот с ними вот там, допустим, береза, еще что-то, вон видно, что вся влага внизу. Ну это как и сырость земли, там мох и прочая херня с березки. Снимаем. Ну, кстати, вот лучше всего кору снимать с помощью ложки. Она у нас будет подсыхать. Ее мы будем
вот этой стороной влажной ложить вот так вот по краям. Укладываем. Вот у нас получается смола. Ее укладываем сюда. Сейчас потихонечку. Вообще, это сейчас считаем по-быстренькому. А лучше делать гнездо отдельно, разводить в гнезде и заносить туда костер, чтобы не разрушить всю эту структуру. Прогреется смола сейчас чуть-чуть. Вот, посними поближе. Вот если видите, да, вот маленький кусочек смолы, он начинает тут кипеть и создает температуру. Сейчас я покажу. Также рядом сейчас вот положу крышечку. Которая фактически, как эта же смола, будет также держать огонь и температуру, да, расплавится. Так что бытовой мусор, бутылки из ПЭТ и пакеты и прочая херня очень могут вас выручить. Одно дело хорошее вы сделаете, что утилизируете часть мусора, а второе дело вы, так сказать, обогреете себя и сможете приготовить пищу. Ну, в дождь, конечно, нужен навес, потому что ни хрена у вас не разгорится без этого навеса. В общем, костер готов. Все руки в смоле. Зубы, кстати, тоже в смоле, потому что я ее решил пожевать. В общем, сейчас поставим еще чайку заваристого. Потом сосиски пожарим, паштет с хлебом. Ну и потом потихоньку затушим костер и будем отчаливать. О! Паштетик к нам сам лезет. Еще туда. Тушим. Мы готовы возвращаться домой. В общем, все. Всем спасибо за просмотр. Артему спасибо за компанию. Всем Ставьте пока. лайки, Да. пальцы вверх и колокольчик.